ситуация. ХЛТВшки я пойду себе налью водички. Итак, дамы и господа, я с вами, к сожалению, к найфу мы не увидели из-за задержки. И Silent за теров, за атакующих ББшники, за КТ. И как-то быстро прорашили Silent вообще Б просто зашли, но плент не ставили, не, поставили плент, пошла минусовочка. Быстро-быстро сделали ББ забирать и все, пошел дефуз. Да, очень быстро. Я даже не успел посмотреть, кто, что, как, зачем, почем. И первый раунд за ББ. И как всегда, как то команды тащит игру. О, ребята, дам вам совет на будущее. Пейте колу, пепси, только холодную, не стоит пить его горячую. Такие саки в натуре. Так, все, хватит о а водичке. И сами решили прорашить свой... Нет, извиняюсь, не эко, просто центр, мидл, идут на А. Камикадзе, ну, кидай флешечку, долго, Камикадзе, долго, ну, забрал с собой, хан забирает, пикачу. 3-2, 3-2, ББ, Кен ставит на малыш. Да, Хан забирает Сентеса и остался один Доджи. Доджи нет. Шансов не было у Доджов. Извиняюсь, забыл написать 2-0. Кто к нам присоединился, только что хочу сказать, что первую казочку затащили ББ со счетом 16-5. И будет замена. Фанат СЛНТ вместо кого? Я думаю, скорее всего, вместо Пикачу, как так как извините, конечно, он слабый игрок, довольно-таки очень слабый Пикачу. Плюс у него пинг лагает. Что-то не, не разберите какая-то. Вышли, зашли. Если вместо Пикачу, это будет, думаю, верное решение, так как парень слабо не тянется это Не его. Да? Он, кажется, то сам по себе, вообще. Ну, да, он делал так, что не каждый минусовал. И там да, же... Заби... Вот ты, -мо, моё что Так, Сабик забирает Донтеза. Сабик капризная один на один против Пикачу. Ну, вот сейчас посмотрим скилл Пикачу. плен где плен А где плен К сожалению, ребята, я не могу увидеть. Слово, слово Кик, да, ребят фанат, кто такой фанат. Возможно, это какой-то ваш фанат, который у вас появился, и он любит, но ну, инфу не чекай. И, скорее всего, будет у замена. И да, вот что и требовалось доказать. Слабый игрок 3-0 забирает спокойно девушка. слабо, слабо почему-то Санты играют. Скорее всего, я думаю, они напишут, ну, это не наш состав, у нас другой состав. Ну, вы сами выбрали данный состав для турнира. Думаю, у вас было много времени, чтобы подготовить основной состав, как вы говорите в кавычках. И Хан забирает Вира, довольно-таки сильного игрока. Я знаю, Вира играет у нас на паблике, играл в 1 на 1. Данте забирает Сабика, Доджа, ФК И не спеша, не спеша, Камикадзе ВХ. Пишет Пикачу, который самый слабый игрок. Извиняюсь, конечно, это лично мое мнение, не воспринимайте Санэнте близко к сердцу. И старый, старый не видит, засел парень. Да, забирает Данте с его старого. 29 хп, Донтес остался один. Все, неужели фанат вышел? Сабик почему-то перезаходит все время. Дантес и... Да, все, Камикан забирает Дантеса 4-0. <coughs> Извиняюсь, 4-0 в пользу ББ. Быстро-быстро идет игра. Пикачу, как всегда, строчит. Извиняюсь за хруханье, но что-то с носом просто заложен. И ребята решили прорашить Б. Хан забирает Дентеса. Сабик, Сабик. Нет, не собирает. Спутник. <звуки> Хан забирает Доджа. И 3 на 3, ребят. 3 на 3. Плент. Плент у Синьориты. Де... Нет, не у у да, у красивой девушки, я надеюсь. И Вир забирает девушка забирает Вира. Ну, синьорита, синьорита Кация. 5-0. в пользу ББ. Да, как говорил мой друг, нет единой непобедимой команды. На каждую команду найдется еще более серьезная и сильная команда, которая просто вынесет предыдущую команду в щи, в порох, в песок, в кости. Да. Ну у нас пошла такая нелегкая минусовочка Донтеза капризную на А. Плент, плент, плент в хате. Маргарита забирает команды, я так думаю. Сабик забирает двоих. Нантеза сеньориту. И Доджи с мухой. Что там? Муха, шмуха, ну это бесполезно. Пикачу, АВП, про АВП, про АВП. У, было мощно. И. А, оказывается, Вир был еще. Ой-ой-ой, вот это даже я не заметил, да? Человек, который видит все, что происходит. И забирает Вир Камикадзе. 1-1. Да. Забирает Вир этот раунд. Вообще найс, nice, хорошо сыграл. 5-1. На наших экранах. И на ваших. И не спеша санты бегут на А. Ну, один пошел там Б чекнуть. Почему-то никто в подвал так и не идет. Не, все. Неужели Вир меня услышал? Решил пойти в подвальчик. И забирает Камикадзе ДНТ, за Капризно забирает Доджа. Пикачу, Пикачу. Опять по нас заходит. Не спеша, не спеша. Остановили, а ставим. И старый, старый, ну, простреливает ящики зеленые. Ну, ладно, не прострелил, ну как убил. Вир, а где Вир, который был в метро, как называют, подвал, скрип. Не спеша, не спеша. Вир Пикачу сзади обходит. Все, скрип был, Пикачу, ну выходи, помогай своему. Не помог, не помог. 6-1. Спокойно берут раунды, дб. У сандов почему-то шансов практически я не вижу. <coughs> соберите сандов, соберите. Я знаю, будет сильная команда, но сильные игроки. Такие, как Вирдантес. Пикачу первый раз вижу. Подсадка. Башня. Бессмысленная не знаю, что, чему эта башня была. И старый сейчас либо получит хэт, либо минусует. Несут одного, и то это капризно, извините. И но простреливаю уже я, Это где картонка обычная. Да, старый забирает сеньорита, дождь, как всегда, от ФК. Хан забирает Пикачу. А где Вир? Вир, Вир. Забрали Вира, дочь ФК. Все, подошел, наверное, ВКонтакте переписываются со своей фанаткой. Ой, какой минус дал Хану, он, конечно, хороший. А Вир еще остался, а я опять Вира не заметил. Должен забрать, да, Вир забирает, молодец, красава, бро, респект, и уважуха. Плент ставится на Б. Сабик мчится пулей, плент до сих пор не поставлен, Кольдова, ребята. Каждая секунда важна, 2 на 2 осталось у нас. И тоже нет, Сабик забирает, тоже Вир остался один против двоих. Красный, красный, нет, все, его Сар забирает. Смело можно сказать. 7-1. 7-1 в пользу ББ. Да, 7-1. Возможно, если бы Доджи не было ФК, возможно, все было бы совсем по-другому. Честно, я не знаю, какая верная тактика затеров за КТ на Тускане. Ну, за КТ там просто стоять 3 на 2, либо 2 на 2, один мигл там иногда периодически чекает. Ну а затеров, как мне раньше написали, даже сейчас написали, и тогда писали, что нужно рашить просто Б. Залетать да, кстати, и рашить Б. Это удобная позиция для теров. Хан забирает Донтеза, АВП, или ему прописал на медле. Камейка забирает сенюрейту нашу девушку. Двое через метро бегут. На шифте трое даже. Оставшиеся, выжившие. А практически чисто. Выходите, только не скрипите, но это практически невозможно. Все, скрип был услышан. Хан услышал этот скрип. И забирает Вира. Плент. Плент валяется. Бьет. идет. Ой, фу. 8-1, 8-1. Mm -hmm. Напоминаю, оба ком, обе команды могут принять наше участие, в нашем турнире, отбойный клаб. Для этого может всего лишь зайти в нашу группу, и написать заявку, либо написать мне в личку, я вам скину нашу группу. Мы проводим турниры различные, 1 на 1 5x5, различные миксы. Много всего интересного. Хотите, подписывайтесь, и будьте в курсе всего, что происходит в КС-1.6. И Сабик забирает Доджа, забирает Вира. Пикачу, о, Пикачу. Пикачу смотрит долго, смотрел, очень долго смотрел на Хана. Хан, недолго думает, прописал ему Хэ, дай Хан. Сеньорита забирает Сабика, Камикадзе забирает Синьорита, Данте. Дантес получает хаешечку, но не очень удачно закинутая. Плент валяется является это 9 ,1. Хан свалился. Ну, Пикачу, честно я тебе скажу, брат, там ситуация у тебя была особо не лучше. Я даже, если попросят, могу специально этот момент вырезать. Видно, что ты прям в этот пиксель так и смотришь, так и смотришь. И вообще, Пикачу, у тебя больше всего проблем. что -то ты возмущаешься, я не могу понять. Играй, вот и все, Играешь, так и играй. Доджи опять АФК, опять фанаткам пишет. Ой-ой-ой, какой ДНТ сделал, минус два с диглах этой прописал. Ну, давайте посмотрим за Ханом. Ну, минус один там было видно. о святое дерьмо. Вот это был хэп. Ха! Я смотрю, у нас новый этот Маркелов появился. Не, ну хан довольно-таки неплохо играет. 24 к идет. И остался дождь, который опять один АФК на базе. Я думаю, с фанатками ты попозже можешь решить это дело. Да, сильная команда ББ, я смотрю. Да. Неплохая, неплохая, да. Хотел бы его видеть в нашем турнире в финале. Но не съел не с ЗЛНТ, так как ну, я вижу по игре, что ЗЛНТ не тащит ББшников. Просто, ну не тащат. Это не их не уровень. нужно чуть-чуть пониже буквально опуститься. Дем, ол и не. Но без проблем, ребята, зачем просить демо, если у вас есть ХЛТВ? Она автоматически пишет. Через демо даже намного проще смотреть. Ну вот, давайте показываем. Ну, здесь, да, Доджа вышел, Хан получил инфу, что с медла должен... А, ну. 10-1, Ну, давайте посмотрим за Ханом, да, что он там. А что вышел, вышел, вышел. И что это было? Было 10. Походу, я так понимаю, это все. Они их обвиняют в БХшник. А чем переходить? Смысл? Я что-то не понял этой фигни. Все, пацаны ливают, походу все. Матч окончен. Спасибо, кто смотрел. Думал, будет интересно, получилось сделать да подписываемся на мой канал а нет подождите еще не все не все не уходите ребят не покидайте меня одного сейчас какая-то проблема Ну, счет 10 1 и что это у нас такое творится творится не повторяется